как же хорошо, что мы выбрались из города. Взяли в аренду вертолет. Я заказал дом на постройку в деревушке, в которую мы летим. Интересная деревушка, на самом деле. Ах, так, надо убраться, спросить, как он там. Братец? Что? Заметил, какая у меня пижама, кстати? Да, прикольно, прикупили. Угу. Как нам, сколько еще лететь? Ну, примерно 3-4 часа. И топлива как раз хватит туда. Ну, это хорошо. Угу. Там, кстати, я тебе, наверное, не говорил, у нас там дом я там заказал. Да. Все-таки, знаешь, у нас... Ну да, я Да. слышал, потому что дверь была открыта. А, ну да, кстати. Угу. Ну, окей. Давай. Смотри, какая у меня одежда еще есть запасная. Круто. А как ты не водишь? Мы же упадем сейчас. Я автопилот поставил, окей. Ну, это хорошо, у нас автопилот когда ты есть. начал болтать. Лучше... Ну, так тогда у нас же хватило на все, на вертолет, на дом от наследства. Угу. Я-то все свое наследство уже истратил. На вот Не это. забудь свою одежду, кстати. Свою одежду? Окей. Ах, ладно, давай спать. На, возьми воды попить. Угу. Там еще гром. Угу. Походу начался ливень. Ну ничего. Лучше я поведу. Окей. На всякий. А то еще сбой произойдет. И все. Ну ладно, давай, я спать. Спокойной ночи. О, как я хорошо понял. Откуда здесь стекло? Это там висели такие, как шторы. Ну понятно. То дождь шел, боялся, если он мне шибанет рядом. И капец. Тебе глаза сверканет, ну и проснешься. Ну да. Приколи так прям возле нашего самолета, вот там возле лобового. Самолета, вертолета, прикольно. Ну да. Там прям возле этого стекла бах, молния. Мне пришлось чуть-чуть назад отлетать, чтобы не попало. Хорошо, что у нас хороший вертолет. Ну, что если молния попадет, все будет нормально. Ну, пошли. Какой хорошенький день. Да, смотрите, прям такой мост огроменный. Пошли. Опа! Ай, ударился. Как хорошо после сна. Смотри, как надо. Можно я в воду прыгну? Нет, давай пойдем. Да. Попей воды. Да я уже выпил. Да, ничего. Вода никогда не повредит. Главное, чтобы в туалет не захотелось. Ну ничего, тут у нас же деревушка есть. Смотри туда, смотри. Видишь там стекло, там стекло под водой. Какое-то прикольно. Да вон, смотри туда. Круто. Вон туда. Да, вижу. Класс. Прикольно. Как круто. Пошли дальше. Да, это, наверное... Это, как я помню, сахарный тростник. Да, из него делают бумагу и сахар. Да, я помню. Тут пляж, по видимости. Смотри, магазин на пляже. Давай ты будешь здесь работать, а? Да, запишусь потом. Как раз там человек. Смотри! Там открыто, наверное. Круто! А интересно, здесь что? Без понятия. Вот еще не поставили просто. Ну, наверное. Это у нас рынок. О, фермер здесь, наверное. Круто. Да, наверное. Стой, я остановлюсь. У меня что-то голова чуть-чуть закружилась. Окей. Окей, братец, я пока же зайду в магазин Hungry Shop. Иди. Вот здесь я буду работать. Я просто хочу здесь работать. Наверное, мне сюда не заходить лучше не надо. Никого нет. Ну да, вдруг еще. Где работники? Работники, не знаю. Видимо, многие поувольнялись. Я тоже сюда зайду. О, смотри-ка, поставили. Да, поставили, видимо, вырубили. Круто. Мы пошли. Такая Смотри, там штука. какое украшение. На елку похоже. Только что это за... Не знаю, пойдем. На желе похоже. Да, елка-желе. Желешками. Так. Смотри, тут еще, по ходу дела, инфо есть, а вот и жители. Инфо. Да. Ай! Лес, слушай. город, посадная площадка, карта острова. Давай мы зайдем, мы пока что...
Подожди, Там что-то- иди сюда, иди сюда. Давай тут, я понимаю, что здесь есть отель, я уверен. Давай мы здесь переночуем сегодня. А что у- это интересно? Ну, здесь, наверное, для отеля брать. Ладно, ты тут возьми, а я пока что пойду посмотрю. А, где давай этот отель. возьму. Как прикольно все-таки. Такой на горе. Кстати, откуда у меня в рюкзаке грязь? А, наверное, после похода осталось. А, ну да. Помнишь, как мы в походе рыбачили? Да, Потом было круто. Ты там взял нам номера? Да, вот, 5. Я сам тоже вспомнил. 5 это какое? Это там на двоих? 5, да, на 2. Так, нет. Что ты делаешь? Это тут же люди живут. Я случайно. Все знают, что я рукопоп. О, смотри-ка, здесь, наверное, склад у них. Верно. Да. Я чуть-чуть... Там вдруг там что-то есть. О, там кнопка есть. Круто, я на складе. Заходи. Давай. Блин, открой. Хоп. Что такое? Почему здесь ничего нет? Ай, не знаю. О, смотри, что здесь. Что? Смотри вот Что? сюда. Сюда смотри. Ну, думаю, нам это лучше не брать. На. Вдруг здесь камеры, быстрее уходим. У Стой. нас... Стой, мне кажется, мне на мобильный звонят в рюкзаке, надо глянуть. Окей, звонят так звонят, я пока пойду прогуляюсь. Мгм. Опа. Наверное, скоро мой брат там поговорит. Как высоко. Ой-ой-ой, страшновато немножко. О, снег. Брат мой, наверное. Круто как. Брат. О, Слышишь? приветики. Привет. Как дела? Смотри, костер. Там номером. Как круто все-таки. Угу. Там номером ошиблись, когда звонили, я вырубил телек. Ну, чтобы не сражалась батарея, а то Окей. такое там номер смогу подзарядить. Ну ладно, давай тогда пойдем в наш номер. Ай, задел Да. огонь, как горячо-то. Пойдем. Пошли в новый. Мне хочется искупнуться. Можно быстренько? Ну давай прыгни, ты просто в одежде, ну все равно прыгни. Да ничего, у меня водонепроницаемая одежда. Ну окей, прыгай тогда. Два. Подтолкнешь мне что-то страшное? Раз, два, три. Уи! Ой, ты там жив? Да, круто, прыгай. Я Ух. тебе рад, что Раз, там два. дал. Уху! Бум. Да. Ладно, а теперь давай по-нормальному пойдем в наш номер. А как ты под водой говорил? Не знаю. А, видимо, я в пузыре слышал. Да, кстати. Давай, поднимайся. Стой, где-то. Я тут, я сзади. Я сзади. Сзади? Да, пойдем в вижу, номер вижу. отеля. Как красиво тут ночью. Да. Знаешь, у меня же линзы такие прикольные есть. Пойдем. Я их одеваю, когда Ничего. куда-то летаю, чтобы лучше видеть. И у меня вот эти всякие светильники очень классно выглядят. Ну окей. Давай мы пойдем как раз. Наверное, вот это наш отель. Вот этот. Какой-то. Я думал, ты меня на склад ведешь. Наверное, это наш отель. Вот, Проходи. комната номер 5. Ведь так? Да. Заходи. А, я подумал. Комната номер 5. 5. Вот сюда, да, ставить? Ну, наверное, где-то сюда, да. Давай, заходи. Вау. Да, я. Поставь рычаг сюда, а? Вот сюда рычаг поставь. Сейчас, надеюсь, меня дверь не защемит. Не защемило? Нет, Что ты делаешь? я не знаю. Я маг. Не защемило. Мгм. Что, еды нет? У тебя есть еда? Я голоден. Да. Сейчас. Давай, вот в твоем сундуке будет еда. Вот. Окей. И чуть стейк я взял. Давай, я поем стейков. Да? Как хорошо. Ладно, давай спать ложимся, и завтра мы пойдем в наш дом. А, мы в отеле. А откуда дом, кстати? Я забыл. Так я его тут нам заказал на постройку. Точно. Ну, давай. Там доделывать его должны. А щас- Смотри.
Вот маски, ты любишь свои маски просто. Тату, да? Маска твоя, да? А, это тату? Я думал, это у тебя маска? Да ладно. Забыл, я вредное тату поставил. Ну да, и спать. Ну давай, спокойной ночи. Спокойной ночи. Ничего, со светом Хороших поспим. снов. Да не бойся, ничего. Ах, как красиво. Ладно, давай спать. Я Туалет? щас приду. Окей, давай. Как я поспал хорошо. О, ты уже на ногах? Да. Вовсю бегаешь? Уже позавтракал. Круто. Все, перееду, пошли. Давай. Проходи. Ах, красивая деревня, хоть и маленькая, но красивая. Брат, что там скоро? Постараюсь побыстрее. Иду. Ай, Да что такое? я не знаю. Просто иди напролом. Молодец. Хорошо. А думаю, дверь мы так оставим, все-таки кто-нибудь придет и закроет. Ой, мне кажется, оповещение какое-то пришло. Ну окей, пойдем в наш дом. Ну, пошли. Ну тут где-то Ты, недалеко. кстати, должен помнишь, быть. утром проснулся? Ну, Я там ходил уже и ногу чуть-чуть подвернул, так что я спешить не буду. ну давай. Так, Так, стой. Я пройти. чуть-чуть полазю. О, все, нога прошла. Я попробую полазить. Видимо, там мышцы чуть-чуть. окей. Смотри, тут, походу дела, и ферма есть. А вот и наш дом, как я понимаю, сейчас будет. Да, Тут вот и он. папоротники. Снег. Как так? А помнишь, я собаку Подожди. оставлял дома? Это декоративный. Мгм. Боже мой, серьезно, декоративный снег. Так, ну Ну, давай. то есть, картина. А, ключ оставили. Ну окей, заходи давай. Мгм. Сейчас Круто-то мне как. чуть-чуть нога болит, я чуть-чуть посижу. Все. Чё, всё, я окей. Как Помнишь, я круто. собак оставлял дома? У меня, кстати, тоже своя есть. Они, наверное, уже сюда все завезли. Да. У нас тут скорее печки есть. Так, это моя всего. комната. Моя комната снизу будет. Моя комната наверху. Тут сауна, и чтобы одежду мокрую вешать. Класс. Круто. Что там еще есть? Блин, крыша протекает у нас. Почему протекает? Ничего не вижу. Не знаю. О, мои псы. Милан, Да. иди сюда. Что ты делаешь? А, собак отвязывают. Окей, иди сюда, я кое-что странное нашел. Что? Я сзади тебя. Сейчас. Трудно их отвязать. Пес, давай, идем. Ай, пусть там посидит. Окей, Негодяй. смотри, что-то странное. А, зеленое что-то. Смотри, О! рычаг. О, О! темно здесь. Это, наверное, ванная А. с душем. А чё свет не врубается? Да, наверное, надо что-то, не знаю. Вот, подключить надо как-нибудь здесь. Специально Да. выключали. Ладно. Ах, Вот. бассейн еще есть. О, мой песик, арбузики и стойка барная. Прикольно. А здесь мой песик пришел, смотри. Можешь ему как-нибудь его посадить? Иди покупайся. Давай. Ах, как хорошо. А можно я посмотрю, что у твоего песика тут? Давай, можешь. Ой, какой хороший. Я пока что поднимусь наверх. Пути-пути. Смотри, он Тут какая-то табличка, но тут все так замазано, я ничего поднять не могу. поднять не могу. Ну окей. Ладно, давай, сядем. И Мгм. покупаемся. Что на меня капает? Боже мой, проспали тут просто Стой, сколько. надо чуть-чуть освежиться. Все, пойдем спать, ложиться, все, Песик, давай. Песик, быстрее. Надо пса взять домой, чтобы он тут не промок. Я спать, если честно. Как раз Всё. у меня есть поводок для него. Окей, я спать лег. Окей. А я пошел. Песик, пошли. Я чуть-чуть походу простыл. Спокойной ночи. Брат, я, кажется, чуть-чуть простыл. Это плохо. Ладно, Да. спокойной ночи. Посплю, может, все пройдет. Спокойной ночи. Спокойной ночи.